Всем привет, ребят! С вами как всегда я смешной чувак. Сегодня мы поиграем в игру под названием Simple Playness. Надеюсь, вам понравится этот ролик, вы поставите лайк, подпишитесь на канал и коммент не забудьте поставить и колокольчик Так а, что там уже за проблема Меча не трогай. Да. Ребята, загрузочка лодинг, И будем с вами лететь туда, куда-то далеко, вперед, туда. Угу. На самолете игра про самолеты. Так, ребята, чуть дуже долго загружаете. Не понимаю, чего. Чего вы так долго загружаете? О, ну наконец-то загрузилось. Так, берем, значит, самолет. Абсолютно любой. Абсолютно как ты захочешь. Давайте срочно берем. Так. Да. Вот, на данный момент я буду вот сей вот самолете, то что... Шо... <coughs> то что я так хочу. Просто Украина. И Украина. И Украина. Просто не могу молчать. Так. Значит, сейчас мы полетаем, я расскажу про всю игру и что тут вообще. Игра игра вся в развлекательных целях. Ну чтобы разлю... развлекать людей, чтобы было весело. И чтобы было весело. Чуть-чуть и полетим. Давайте, вот кабинки покажем, вот так, вот салончик. Так, давайте будем летать на мы, и я буду вам все рассказывать. Значит, игра сделана, собственно говоря, как я уже и сказал, в развлекательных целях, чтобы полетать. Да. И чтобы полетать, В развлекательных целях, значит, игра создана про самолеты и боевую технику. И игра, если честно, мне дуже нравится. Скачать ее можно, скажу сразу, не в Play Market, а в Google Market. В Google скачать. Я и в Google. Так что то в Плей Маркете и попросту не мая Ну я ее не нашел. А если даже и надо то, то она або платная, або просто и нельзя скачать в Плей Маркете. Так что советую качать ее тик и, и категорически в убре. То что в Плей Маркете может быть я всегда проблемы разные, да. Так что не советую качать ее в Play Market. Ну а так игрушка прямо лучше. Скажу сразу, игра с модами. Моды можно качать сколько за вход. Абсолютно бесконечно эти моды можно качать. Даже несмотря на то, что у не мощный ПК будет Android. Ну, Просто качай эти моды, да и все. И играй с спокойной душой, летай. И доземная техника тут тоже есть. Если, кстати, будут вопросы по поводу всей игры, то напишите в комментариях. И также тут есть миссии, какие я, к сожалению, не смогу показать, потому что я решил так просто рассказать, показать все. Но показывать не буду, я какие-то миссии. Я вот, уже хочу миссии, но Так, сейчас просто так чуть-чуть расскажу, да, и все, и закончу. Ну, в общем-то, игра тоже прикольная. Самолеты абсолютно любые качать можно, если я помогу, если что. И технику можно, и вазы, и кабриолеты, и их ламбоурусы, ламбо, все, что захочешь. Скипдиполи тоже, М -м -м, тоже, тоже можно скачать, да. Вот, вот, вот. вот да, графика тут прямо офигенно. Ой, даже тени есть, и даже кабина проработана. Вот, кабинка, сейчас, кабинка, пожалуйста, кабинка будет проработана. Я хочу так сказать. Кабина самопроработана где я я колы-нибудь пачек, А тут даже можно вот так вот просто управлять, не двигая вот своими штуками, можно просто вот так вот пальцем подыть, да и все, по всему управлению. И ты будешь просто управлять как настоящая машина. Ну, а на этом, я думаю, можно закончить. Всем пока-пока. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. И нажимайте на колокольчик. Пока-пока.